Улыбчивого всем настроения. Итак, я начинаю большую работу по изготовлению 14 балеринок. Они у меня будут разные. И здесь я уже подготовила материалы, но для начала хотела показать вам небольшие свои покупочки. Итак, я когда попадаю в магазин канцтоваров, я обязательно найду, что купить. Это будет или ручка очередная, или же блокнотик, или тетрадка с мотивацией, или же, ну, вообще что угодно. Обожаю чистые тетради. У меня есть блокноты на все случаи жизни. Я ними активно пользуюсь. И не могла пройти мимо. Купила себе еще вот такой, это не тетрадка, это даже больше как альбом. Но мне захотелось. Очень мне понравилась вот эта вот нежность и прозрачность именно в этом альбомчике. Дальше я купила вот такие контейнеры. Я их покупаю практически всегда, когда попадаю уже в рукодельный отдел. Это контейнеры для бисера и мелочей, так они называются. Я их использую как капсулы для погремушек. Наполняю их крупным бисером. И это у меня шуршалки. Кстати, вот так это у меня выглядит. Я их подкупаю все время, где-то по 2-3 вот таких планшетки, потому что я очень часто вяжу погремушки и игрушечки именно с шуршалками. И в том же отделе купила, посмотрите, вот такие ягоды. Такие ягоды, как морозные. На улице жара неимоверная. Я в интернете встретила игрушку снеговика, у которого на шляпе были вот такие ягоды. И мне так они понравились. И я такая думаю, пока лето, пока жара, подготовлюсь к зиме, свяжу такого снеговика. Хотя у меня работы выше крыши. И тут они попались мне, эти ягодки, на глаза. И я думаю, все, это судьба. Нужно брать и вязать снеговика в эту безумную жару. Что скажете по этому поводу? Есть у вас такое, игрушки, которые вы вяжете вне сезона? Не знаю, когда, правда, будет этот снеговик, но к нему ягодки я уже купила. Значит, снеговику все-таки быть. Итак, материалы. Здесь я собрала бежевый цвет, который у меня будет основной, и забыла пряжу для волос. Сейчас добавлю. Итак, вроде вся пряжа в сборе. Основной цвет я использую бежевый 0,7. Здесь у меня 6 штук. Мне их, скорее всего, не хватит. У меня здесь лежит в упаковке про запас. Номер 0,7, пряжа Ярнард, вяжу крючком 2. Для волос использую 71. Это вот такой светло-коричневый. И еще будут балерины-блондинки. Для них вот такая пряжа молочная 0,3 цвет. Дальше. Балеринки у меня будут в 4 разных цветах. Это лавандовый, мой любимый, 19, это в ярко-красном, 26, это нежно-розовый, 74, и пудра тоже моя любимая, это номер 83. Это для топиков балеринки. Значит, буду я вязать балеринки по цвету топиков. У меня будет в лавандовом 4 балеринки, в розовом 3, в красном 3 и в пудре 4. Вот такое количество пока на этом этапе. Не знаю, будет плюс-минус, еще буду уточняться, но я буду вязать по цветам. То есть сначала у меня будут, например, там розовые 3 штучки, дальше будут идти лавандовые, потому что если я буду вязать заготовками, как я привыкла
как конвейер, это у меня растянется на очень долго. А хочется видеть готовый результат, поэтому я буду вязать их такими маленькими партиями. И все, что у меня будет получаться, вы, конечно же, увидите. Итак, первая партия лавандовых балеринок почти готова. Все детальки связаны. Не хватает только юбок. Я вам их покажу чуть-чуть попозже. А сейчас про цвет. Помните, я вам рассказывала про средне-серый, а сейчас я вам хочу показать средне-лавандовый. Обычно лавандовым цветом, и я его заготавливала к балеринкам, это цвет 19. Я ним постоянно пользовалась. Это нежно-нежно-светло-лавандовый цвет. Вы все его видели и знаете. В моих видео он был постоянно. Темным цветом я пользуюсь очень редко. Он у меня есть. Это цвет 72. Выглядит он вот так. Я ним пользуюсь редко, только для тех игрушек, где нужно лавандовый нежный оттенить. Это или пятнышки, или вот как у бабочки были, это подкрылки были. Но для себя я еще нашла средний лавандовый. Вот такой. Он чуть темнее моего, но светлее, чем этот темный. И этот цвет 89. Посмотрите. Вот теперь на фоне вот этого мой лавандовый смотрится как-то, знаете, как выгорел на солнце, или как грязно-лавандовый. Этот цвет не сильно отличается по насыщенности, но он как бы чище. Вот я поменяла сейчас на балеринках цвет, вместо своего 19 я поставила вот этот 89. И мне кажется, он смотрится лучше. У меня, правда, нету балеринки в моем старом топике, чтобы сравнить их две. Но выглядит это вот так. Мне кажется, не слишком ярко. Тот же лавандовый, и вместе с юбкой это будет смотреться хорошо. Он не будет слишком броским или выделяться. Он будет тем же нежно-лавандовым цветом. Итак, про цвет поговорили. Теперь балеринки. В лавандовом цвете их у меня будет 4. 2 вот такие, как я и вязала, и 2 новеньких. Это будут блондинки. Вот так они будут выглядеть, именно с такой прической. С темными волосами будет 1 гулька и цветочек. У блондинок будет по 2 гульки и завязочки, веревочки. Я таких уже вязала, но я не помню, было ли с ними видео, потому что некоторые игрушки не попадают в видео, потому что я их вяжу и отправляю. У меня даже не хватает времени сделать полноценное видео. Но сейчас вы их увидите в полной сборке. Все детальки у меня готовы. Есть ручки, есть гульки. Все и для темненьких, и для светленьких. Сейчас я буду все это собирать, пришивать. И когда они будут полностью готовы, только тогда я буду готовить для них юбочки. Итак, еще один промежуточный процесс. Я здесь уже приготовила фатин, чтобы делать юбки.
Мои девочки уже практически готовы. Вот так выглядят девочки с одной игулькой, а вот так выглядят с двумя. Очень симпатичные балеринки будут. Сейчас я приступаю к изготовлению юбок пачек. Мастер-класс есть у меня на канале, как ее сделать. Изготавливается очень легко и быстро. И сейчас буквально, не знаю сколько, полчаса, час, и все 4 юбочки будут готовы. Итак, все 4 юбки готовы. Осталось совсем немножко. Завершающий этап — пришить юбки и украсить прически. Итак, все готово. Первая партия из 4 лавандовых балеринок закончена. Всего у меня 4 этапа планировалось. Балеринки в лавандовом, следующие будут в розовом, в красном и пудровом цвете. Но у меня после этого всего еще будут балеринки афроамериканки темнокожие. И у меня появилась пару идей, которые я хочу воплотить в жизнь. Это тоже связано с балеринками. Но все по порядку. И я обещала вам мастер-класс на пчелку. Он будет между балеринками где-то. Пчелка будет обязательно. Она у меня уже практически готова, но как всегда я хватаюсь за все, и поэтому у меня как-то процесс растягивается. Что-то я как-то не организовано, не собрано. Но сейчас жара, такая погода, вечером хочется гулять, особо работать не хочется. Но тем не менее работа движется. Итак, лавандовые балеринки. Лавандовые мои самые-самые любимые. Таких вы видели. Она с цветочком, в красивой пышной юбке. И еще вот такие блондинки. Они с завязочками, на веревочках бусинки. Смотрится очень-очень по-девчачьи, я бы сказала. И они мне чем-то напоминают героев с аниме-мультфильмов. Именно с вот такими гульками двумя. Очень мне нравится. Замечательная куколка. Кстати, следующие балеринки в розовом, они будут 4, их будет. И они все будут блондинки с вот такими завязочками, веревочками. Вот такое было видео про лавандовые балеринки. Первый этап у меня закончен, чему я очень рада. Спасибо, мои дорогие, что заглянули и сегодня ко мне в гости, провели это время со мной. И буду ждать вас в следующем видео.